Привет, дед. Привет. О чем общаешься? На внука ты, на внука ты не тянешь. да давай это Давай про поэзию, про музыку, кино, сериалы. Кстати, могу посоветовать несколько таких фильмов и сериалов, которые, знаешь, классные. Ну, если тебя что интересует, могу посоветовать хороших поэтов. Те, которые жили практически тысячу лет назад и творили. Да. А ну, какие поэты тысячу лет назад жили? Амар Хаям. Амар Хаям? Это в каком веку? Так. Ой, ну не тысячу, он где-то 700 лет назад жил. А, это как, какой век? Это был где-то... Ой, сейчас не помню. Это был где-то... 4 пятый век нашей эры. Так это не 700 лет назад. Ну, с... не, ну, 700-800 лет назад он жил. Так, ну, давай не будем. Ц... А ц... сейчас, лет. подожди, а сейчас какой век? 21. А, а, а ты говоришь, он жил в пятом веке. Ну, где-то так. При... Ну, я... Точно его даты не помню. Так это сколько получается? 50... 7... Это выходит 700 или 800 лет? 700-800 лет назад он жил, поэт. Понял. Есть понял. такие хорошие поэты, японские, Тасинари, например. Понял. Нет, а я зашел, слушай, ищу россиян, которые СВО поддерживают. Да. <свят> да. Что у тебя с рукой? Поддерживаю, говорю. А, я думал, думаю, на улице солнца нету, луна. Да? А, ру а рука потянулась, да. а рука потянулась сразу. Да, да, да. Э, ты из какого региона? Донбасс. Давай, я с Крамахи, ты откуда? Ты откуда? С Крамахи. А где это Крамаха? Ты же с Донбасса. Ну, Крамаха это что? Откуда ты с Донбасса, ну расскажи. Горловка. И ты не знаешь, где Крымаха находится? Крымаха? Нет, а где это? Это? а что это такое? Слушай, ты знаешь, откуда вода шла Горлов. в, э, Горловку? Знаю. Откуда? Из Славянска. О! Из под Славянска. А возле Славянска какой город стоит еще? Город? Город. Красный Лиман. Красный Лиман, Ямполь, Северск. Кондратьевка, ой, Константиновка, Краматорск. О, вот и вспомнил Карамаху. А, с Краматорска ты. Блин. Не, ну, ли, ваши местные, это самое, я, как он назывался, я не это... Самое. А ты не местный, не Донбассовский, а, ты понаехал откуда-то? Я, да, я сюда приехал в тысяч, 1964 году. Родители меня сюда... В роддоме привезли. Блин, не... А мог бы родиться где-то в Ростовской области, правильно? А где находятся гурты, Зайцева? Знаешь? Не, без понятия. Я Я пона... Я, пона... Я, пона... я понаехал. Откуда ты? Откуда ты? Да ты ж понаехал. Я пона... Я приехал из России, из Валуек, Белгородская область. А откуда? Валуйки, Белгородская область. А, Белгород? Ну, бывает. Ну ничего. Да, мы же не, не выбираем, где родиться и откуда приехать. Где, особенно в раннем детстве, да? Правильно, правильно. Да, угу. понятно. Как там у вас сейчас обстановка? В Краматорске нормально слушай. Живем. Ну, война идет, понятное да. дело. Прилетает еженедельно. А так же люди живут, магазины работают. Большинство, а, ну, хорошо. большинство уехало, а так как фронт далеко находится, по меркам Донбасса, жить пока что можно. Ну, знаешь, мне это знакомо, потому что это я сейчас нахожусь в Горловке. Вообще-то я живу в Дебальцево, и, ну, и события в Дебальцево я, конечно, пережил зимой 2014 15 года на себе. Я знаю, как это. Ой, слушай, Дебальцево. Там же ж, понаехавшие эти, подожди, кто это там был, Кобзон к нему приходил в госпиталь в Донецке. Бурят понаехавший, да? Э -э, Джорджи, фамилию точно не помню. Э -э, этот, с регулярной армией Российской Федерации, тот, которого под в танке, и он в госпитале лежал в Донецке, к нему Тебя как... Кобзон пришел. Ты, Ты о чем Говоришь, я... А российская армия, которая присутствовала и присутствует по сегодняшний день 2014 -го года на Донбассе. А, 14-го года? А да. скажи, пожалуйста, а когда российская армия за... пересекла границу, только не надо говорить, что я не помню, я не 20 знаю. Я... 2000... Да. 20 февраля в 2014. 20 февраля в 2014 году. Да. Да. Ничего себе, знаешь, вот ты вот единственный украинец, который. Придумал эту дату, когда я спросил. А, я придумал. Ну да. Да, давай откроем Потому тогда. Что, знаешь, давай, у всех, давай, у всех... да, давай, чтобы ссылаться на какую-то информацию, я тебе прочту какой-то документ, да? Чтобы я не придумал, а чтобы мог подтвердить свои слова. Ой, господи, начинай, да. Тем более, что землячок понаехавший. Так, заява Верховної Ради України про відсіч збройної агресії Російської Федерації та подолання її наслідків. Збройна агресія Російської Федерації проти України розпочалася 20 лютого 2014 року, коли були зафіксовані перші випадки порушення збройними силами Російської Федерації, всупереч міжнародно-правовим зобов'язанням Російської Федерації, порядку перетину державного кордону України. Ищешь э, постановление Верховной Рады Украины 21 апреля 2015 года, номер документа 337, дробь 8. Понятно. Скажите, пожалуйста, а э, был такой у вас политик Александр Турчинов, который был назначен э, исполняющим обязанности президента, да? Был такой? Да, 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 был, был, был. Да. Скажи, пожалуйста... А в апреле месяце, 7 апреля, он о чем объявил в своем выступлении публичном, который есть на всех каналах? А тогда он о чем объявил? АТМ объявил антитеррористические меры. Антитеррористические меры? Нет, меры. Он объявил антитеррористические Давай я открою его заявление 7 апреля. Секундочку, секундочку. Он объявил войну или антитеррористические Меры. а там объявил меры. Да. значит не войну украина войну не объявляла вот такая в чем мы спорим о чем ты говоришь ты мне только что сказал что он объявил то. я говорю нет он объявил там и ты сразу съехал на войну причем я не говорил что я не говорил что украина войну начинала это ты себе придумал и решил вот эту свою сказку Приплеск к моему какому-то утверждению. Не делай так. Я помню, что я говорю. Не делай так. Россий... Когда российские войска пересекли границу... 20 февраля в 2014 году. Я же тебе прочитал заявление Верховной Рады Украины. Это война? Это не война? Российская Федерация начала свою... Ты мне задаешь вопрос и перебиваешь, когда я говорю. Я же тебе прочитал, что Российская Федерация проявила акт агрессии 20 февраля в 2014 году. Смотри, январь, февраль, далее март и апрель. Ты чуть-чуть путаешь, путаешь месяца. Сперва Россия нарушила нашу границу, проявив так агрессию, и лишь через два месяца мы отреагировали. Где Законодательно э, закреплена в украинских документах э, при, при, это самое, а, слово агрессия, Россия, агрессия и все остальное. Постановление единственного органа, который принимает закон, закон, законы в Украине, Верховной Рады Украины. Я же тебе прочитал этот закон только что. Где? Где там? Слово? На сайте Верховной Агрей... Рады Украины. Прочту тебе еще раз. Послушай внимательно. Так. Збройна агресія Російської Федерації проти України розпочалася 20 лютого 2014 року. Ти услышав? Переведу на русский язик. Воєнна агресія Російської Федерації проти України началась 20 февраля в 2014 году. А как она началась? Як? в каком месте, какими силами. На территории Крымского полуострова, где российские войска, помимо того, что пересекли государственную границу Украины, вот дополнительно вышли с места дислокации Черноморского флота без опознавательных знаков и начали блокирование воинских частей Украины. Административные границы, границы между Кремом и Херсонской областью, а также государственных учреждениях. И я могу, в принципе, показать я заявление Путина, где он сам подтверждает, что это были российские войска. Ну, это самое. мне гораздо интереснее Донбасс. А, уже все. Уже, уже по Крыму не получится у тебя. И по Донбассу тоже не получится. Задавай вопросы. Ну, давай. давай. так. Съехал, давай. съехал. На Донбасс когда зашли российские войска? 20 февраля в 2014 году. Людей в каком количестве Какие подразделения? Как, как они входили? Российские какие, гибридные какие силы. Части, какие части украинской границы они перешли? Росс... Я же отвечаю, российские гибридные силы, они сперва нарушили государственную границу с Крымом, частью Украины, далее через Херсонскую область поехали в сторону Донецкой и Луганской области. Так как там не было погранслужбы, вот, а проезд между областей в Украине происходит без преодоления погранслужбы, они нарушив суверенитет Украины поехали дальше. Ну, это если не брать под внимание тот факт, что Российская Федерация проводила обучение вдоль границы с Донецкой областью, Луганской. Что при... При... Обучение, а, обучение я... Россия проводила в 2014 году вдоль границы с Украиной. Со стороны 2014? Ростовской, Воронежской и Белгородской областей. Да. И, что? и туда, и через эти части проходили российские войска. Псковские, а, псковские десантники, которые на Батаре вступили в бой с украинской армией, попали рассказывали, что они заблудились. Э, да, вот эти. Костромские десантники, разведка регулярной армии Российской Федерации, дело Ефреева и Александрова. Знаешь, это самое Твой монолог как-то не что очень случилось? Но это самое, насколько я помню, что эти десантники, которые на БТЛ их взяли украинские войска, их были, они были потом возвращены России, Украине, без всяких претензий. Состоялся обмен. Состоялся обмен. 10 российских военнослужащих на 63 украинских военнослужащих. Они были возвращены. Потом. Нет, произошел обмен. Не занимайся враньем. Обмен был. Обмен был 10 на 63, не ври. Не, не надо мне тут по ушам... А давай я прочту, давай я прочту. Это же интернет все помнит. А, переключаемся. Про Крым почал говорит и говорит, вот ты придумал дату, когда российские войска нарушили границу. Вот. Потім зрозумів, що по Криму не витащить, а давай про Донбас поговоримо. Про Донбасу взагалі знання немає. Я не думаю, що він мешканець Донецької області. Хоча, в принципі, якісь там села він і знає, може, дійсно він звідти, але давно проживає на Росії. Тут я не знаю, як воно там правильно. От. Ну, в принципі, розмова була дуже чудова. Ми побачили, як працює. Е, Працюють спецслужби Російської Федерації в е, інтернеті, як вони пробують переконати українців, що щось відбувалося зовсім інше. Ютубчик, е, поставте кожен палець вгору, ставте лайки, піднімайте активчик, і напишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок цієї розмови. Бо мені здається, що вона була дуже дуже чудова і така прикладом, як потрібно протидіяти російській, доказуючи щось по фактах. А ви відкуди, як вас звуть? Родом из России, живу в Украине, зовут Сармат. Вы войсковый, нет? Что говоришь? Войсковый или нет? В российской армии был, в Украине нет ни не военнослужащих. А где вы в российской армии служили? Проходил обучение После призыва в частичной. После начала частичной мобилизации воинской части в Под Валуйках. Балуйках. А на фронте вы не участвовали? два, два дня, дня было. Диз... Ну, я так и понял. Вы в сдались. Диз... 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 Не, я, смотри, меня отправили после обучения в Донецкую область. Да. Я заранее связался с представителями украинских служб через проект Хочу жить. Я не сдавался. Mm -hmm. ну, то есть я прошел процедуру, да, типа меня проверили там, не являюсь ли я подставным и так далее, но в... не брали. Mm -hmm. Mm -hmm. Скажите, а почему вы приняли такое решение? Почему я должен воевать за за Путина? Мой дед герой Великой Отечественной войны. Он мне сказал: никогда больше, если тебе будут давать приказ идти нападать на другие страны, не выполняй этот приказ. Ты должен защищать свою родину, а не воевать, как воевали немцы и говорить, говорить, что они защищают свою родину на чужой земле. Я помню очень прекрасно слова моего дедушки, когда он рассказывал, что война принесла очень большую трагедию Советскому Союзу. Поэтому я решил не воевать за Путина. А, а вы, вас на меня не дали? Или, или не было такого? Кого? Меня не успели никуда. Я, я же тебе говорю, я на, на второй день убежал оттуда. Mm -hmm. Ну, смотри, я оказался на территории другого государства. Mm -hmm. А мне по телевизору говорят, что я защищаю свое государство. Как я могу защищать свое государство на территории другого государства? Это ж, ну, это нужно, наверное, было родиться во время Второй мировой войны, да, вот прям в Германии, где обучали прям вот пропагандой пытались доказать, что вот вы правы. А если бы была Россия объявлена официальная война в Украине, тогда бы в Украине кого-то должны были бы к ответственности, к ответственности притягнуть. В Украине нет, запрещено, согласно уголовному кодексу, начинать войны. За нет. ведение агрессивной войны, там срок от 8 до 20 лет. Нет, если бы, например, Россия официально объявила бы, вот международно, вот общественности Россия официально бы объявила Украине в войну, вы бы воевали за Россию не может Россия объявить, объявить войну. Нет, ну вот она взяла и объявила. Ну, Это тогда, не... если бы Путин объявил бы кому-то войну, согласно уголовному кодексу, его нужно было бы посадить сразу в тюрьму от 8 до 20 лет срок. Mm, То есть вы считаете, государство не имеет права никому объявлять войну? Да война, ну, сейчас война не объявляется. Сейчас объявляются какие-то оп операции. То есть факт, юридический факт пытаются обойти. Но Потому вы... что... За объявление войны тебя сразу же, ну, грубо говоря, тебе откажутся, с тобой никто не будет сотрудничать. Вот, и чтобы не объявлять войну, придумывают, придумывают разные сказки о начале там, СВО, КТО и так далее то есть спецоперации. Но по факту это одно и то же самое, только без юридических последствий. Вы считаете, что если бы даже Россия объявила войну, она была бы таким же присутствием, как если бы она не объявила, правильно? Полностью с тобой согласен. Россия присутствует. это все видят. А можно воевать с каким-то каким государством, вообще, в принципе? Вообще, смотри, если ты задаешь лично мне вопрос, я осуждаю любое, любое, любое. любую агрессию любого другого государства США -то, или Израиль, или любая другая страна, которые наносят удары по, по тем странам, с которыми они не в конфликте. Вот был э, прецедент, когда э, зашел на территорию Израиля, людей. Все, Израиль пошел на наступление, чтобы прекратить существование вот это да. их право на защиту. Но когда они наносят удары там, по Судану, по Кувейту, то я категорически против этого, потому что они наносят удары, то есть проявляют против других государств, с которыми они не состоят в военном конфликте. А как вы думаете, против России или русских был акт агрессии со стороны У Украины? Не, Украина не нападала на Россию. Вы считаете, что, то есть, Украина а, не агрессировала против России или против русскоязычного населения на своей территории? Территория Украины — это территория Украины. Россия не имеет никакого вообще отношения вообще к территории нет. Украины. То есть Украина может делать со своими людьми, в принципе, что хочет. Согласно законодательству, не... Согласно закон... что что означает Украина может это делать? представитель каких-то правоохранительных органов может по закону осудить или же какой-то проходящий человек может завести драку что означает что украина может против своих граждан сделать я вот этого не понимаю объясни мне что такое вот и говоришь государство может сделать что-то против своих людей что это такое ну, как Германия делала против своих людей то же самое. Так государство это и есть люди, да. Ну, то есть, немцы делали что-то с немцами, что-то с жителями своей страны. Не обязательно с немцами. Понял. С немцами. От, отлично, тогда расскажи мне, мне такой вопрос интересует. Что в Норд Осте русские сделали с русскими? Можешь мне подсказать и кого за это осудили? Вы меняете тему? Я не меняю тему. Мы продолжаем тему твою, где ты утверждаешь, что государство сделало что-то со своими жителями. Я задаю вопрос: что тогда русские делали в Нордосте с русскими? А вы знаете? Я тебе задаю вопрос. Не пытайся перевести на меня. Не Я знаю. задал вопрос: Не знаю. Кого осудили за, за происходящее в нордосте Не знаю. Никого. Вот, неудобная тема. Ты не интересуешься тем, что происходит в России, хотя для тебя намного важнее должно быть то, что происходит с русскими в России, где по указанию да. Путина людей. Но я тебя почему-то почему-то почему интересует Украина. Я, скорее всего, на 100% уверен, что обсуждать с тобой события в России бессмысленно, но ты ничего не знаешь. Поэтому лучше мы с тобой будем обсуждать события в Украине. Задавай вопросы дальше. Сейчас, секунду. Давай, давай. Знаешь, что я делаю? Я с... с окна первого этажа, прикинь. Ну, это культура, я же не удивляюсь. Ну, тебе смешно, я понимаю, что я жил среди таких людей. Это ужас. Нет, мне просто впадло в туалет идти. Это просто ужас.